Меня зовут Катя, и я очень люблю Тюмень за то, что тут очень красиво. Меня зовут Лиза, и я очень люблю Тюмень, потому что этот город вообще не мой. И каждый раз, когда я пришла на какую-то неизвестную улицу, пример, я могла просто подойти к людям, и люди мне очень отзывчиво отвечали, и находилась. И я люблю Тюмень за добродушие людей, за хорошее качество человека, который всегда поможет и просто поможет чужому человеку.